меня культурный шок в хорошем смысле. Я родилась и выросла в Петербурге, но вот сюда, на Мойку 12, захожу впервые. Последний адрес Пушкина, дом, где остановилось его сердце. Идем брать билет с экскурсии 900 рублей. Честно, думала, будет дороже, но ценность не в деньгах, а в атмосфере, в которую сейчас окунемся. Смотрите, как здесь было раньше. Эти кадры уже история. Каждую экскурсию наблюдаю за туристами. Сувениры разлетаются, и наши, и иностранцы. Каждый хочет забрать с собой частичку этой эпохи. Все, экскурсия начинается. Заходим внутрь, и я сразу выпадаю из реальности. Эти интерьеры, они не просто восстановлены, они будто сохранили энергию тех людей, которые здесь жили. Кабинет, гостиная, личные вещи. Можно долго рассматривать каждую мелочь. Кажется, что Пушкин просто вышел на секунду и сейчас вернется. Экскурсовод говорит тише, и я понимаю, здесь была трагедия. Находимся в комнатах, где прошли последние 46 часов жизни поэта после дуэли. Он прощался с детьми и с Натальей Николаевной. Здесь он медленно угасал. Представляете, вот в этой комнате, на этом диване. В его квартире я осознала, он очень любил жизнь и не хотел уходить.